В Сосновоборске продлен конкурс на название новой улицы, которая пока именуется строительной номер 8. Интернет-портал «Сосновоборск-24» и газета «Рабочий» продолжает принимать версии от горожан. Глядя на план города невооруженным глазом, видно, что эта улица станет одной из главных и будет проходить в центре города. Поэтому дать ей название – дело ответственное. На сегодняшний день горожане предложили уже более 50 вариантов. Среди них есть такие романтичные, как проспект Мечтателей, и загадочные, как улица Космическая. Хоть придумать ей звучное имя поручили горожанам, они в свою очередь решили задать этот вопрос главе Сосновоборска. Семен Николаевич принял участие в конкурсе на название «Новые улицы». Его интересует, а как бы вы ее назвали? Ну, все-таки я бы хотел, чтобы это был проспект, потому что ну, все-таки пора уже в городе построить. Там есть определенные требования по названиям улиц, переулков, ну, в том числе и проспектов. В принципе, в перспективе строительства города эта улица будет действительно делить город фактически почти пополам, поэтому, может быть, для него подошло что-то такое, чтобы звучало достаточно емко и называлось проспектом. Требуется внимание и еще одной городской улицы, только уже в плане безопасности. После строительства многоэтажки возле больницы и заселения туда жильцов, некогда закрытая улица стала общедоступной. Светлану смущает отсутствие пешеходных переходов на дороге возле больницы. Три года назад она уже обращалась в администрацию, но тогда ей ответили, что в этом нет необходимости, так как проезд по этой улице запрещен. Сейчас движение открыли, но переходов до сих пор нет. Жители спрашивают, когда они появятся. Но они в программе и появятся, наверное, к весной следующего года.